Почти вся будущая военная элита Ингушетии и России в одном зале. На ежегодную встречу Юнусбек Евкуров пригласил курсантов всех высших военных учебных заведений страны. Но многие приехать не смогли. Глава республики отмечает, эту ситуацию нужно менять. Уважаемый военком, вы должны обязывать каждого курсанта, офицера прибывать домой, выступать в своей школе, в эти каникулы, ходить по родственникам, ходить на телевидении, коллективно или не коллективно. Поэтому хорошо эту практику укрепить, закрепить и нарастить. В военных учебных заведениях России обучается немало и наших земляков, которые прославляют свой край, набираясь знаний и достойно представляя Ингушетию. В их числе и Микаил Дидигов, молодой человек на 4-м курсе одного из престижнейших военных вузов страны. Вопреки всем трудностям учеба проходит легко, отмечает курсант, а подобные встречи мотивируют на еще более высокие достижения. Военным я решил стать с 6 класса, так как у меня дома почти все военные, и папа, мама и старший брат тоже. Я огневая подготовка, а также мне нравится тактика. Также я являюсь призером чемпионата России среди высших военных учебных заведений сухопутных войск Российской Федерации. Пойти по стопам знаменитых земляков и зарекомендовать себя на военном поприще настоящим патриотом и профессионалом – задача, которая стоит перед этими молодыми людьми. Да, сложная, но трудностей ребята не боятся, что они уже доказали, встав на путь военнослужащего. Вот такие люди, как Нальгиев, наша дикая дивизия или Ингушский полк, и во всех войнах, в которых участвовали, тот же, как мы говорим, там, первый герой Советского Союза, я видел со временем уже после Великой Отечественной, Руслан Аушев, тогда еще ощущение Ингушетии первого был. Надо понимать, гордиться. И не думать, что вы где-то там, они где-то в космосе, и они слепили из чего-то. Нет, они такие же, как мы все вместе, с многодетных семей. Отличившихся в учебе награждают грамотами главы. Для своих однокурсников они пример для подражания. Что говорить о тех, кто только задумывается над выбором дальнейшей жизненной стези. Благодарность от главы региона за отличную учебу и хорошие достижения получает и Муса Муталиев. В военный вуз молодой человек поступил за 2-м образованием. Курсант планирует и дальше прославлять родной край, как, впрочем, и его лучший друг, однокурсник. Поступил в 2008 году в Санкт-Петербургское Суворовское военное училище, закончил в 2013 году. После этого поступил в военный университет Министерства обороны, обучаясь на 5-м курсе финансово-экономического факультета по дисциплине экономической безопасности. Выбрал этот путь, чтобы стать эрудированным офицером российской армии. Больше мне подаются дисциплины, такие как тактика, специальная подготовка, больше всего профильные предметы, психология и так далее. Еще один отличник, Адам Тавбулатов. С выбором военного направления молодой человек точно не прогадал. Успехи говорят сами за себя. Возможно, Ингушетия скоро будет чествовать еще одного выдающегося военного. Самое главное для нас это практика, как для любого юриста. Потому что если не будет практики, то как бы ты ни изучал теорию, ты не будешь знать свою работу. Поэтому вот сейчас у нас на 3-м курсе, через год, у меня уже будет практика в вооруженных сил. Мы будем уже выезжать в города России. В завершении встречи традиционное общее фото. Пожелав курсантам удачной учебы, глава Ингушетии предоставил молодым людям возможность посидеть в дружной компании уже самим. Где собирается много военных, там всегда шумно и весело. А там, где весело, обязательно зажигательная лезгинка. В следующем году, как надеются собравшиеся, курсантов будет намного больше, а значит список отличившихся в учебе тоже будет длиннее. Тамерлан Хамхоев, Рахман Цуров, Новости 24.